там еще по несчастью. Мы же с ней начинали с родника. Да. А потом убежали. Мы сидим сзади, а там у рядом, знаете, зам был. Да. Говорит, ну что, бабленки, какой, говорит, что же он сказал? Какой панол сейчас будете рассказывать? Вы знаете, вы так умирали, да? Панол, какой ведь будет рассказывать? Ну, а сейчас мы уже профессионалы. Не то-то просто с нами. Ну, я тоже вот стартую Калининград. Ну, давай. Калининград – приморский город, каштаны пышные цветут, а в недрах края залежи большие, янтарь, чудесный камень там лежит. И ели синие сгустились, проспект украсили своей красой, в фонтанах брызги распушились. Такая радость нам с тобой. Невдалеке и церковь Божья, сюда бы надо заглянуть, отдать все почести, поклоны и в небеса глазком взглянуть. А может сесть на электричку и к морю быстрым катить, и волны синих искупнуться, и чаек милых подкормить. Калининград – любимый город. Я буду век благодарить за ту любовь, что здесь я встретил, и навсегда остался жить. Еще про любовь прочитаем. Ну, вы любовь всегда любите. Вы любите, да, я для вас всегда пишу про любовь, потому что очень любит Герман Петрович слушать мои стихи о любви. Прямо специально ему делаю, чтобы ему было хорошо на душе. О, как люблю я эти мудрые глаза. Называется мое строение. О, как люблю я эти мудрые глаза, с таким сияющим и чистым светом. И говорю я с ними про себя о том далеком и давно ушедшем. О, как я верю строгим тем глазам, волнуюсь каждый раз при встрече. И почему вам дар судьба дала? Глаза, умнее которых нет на свете. И оглянувшись невзначай, в толпе увидите вы взгляд печальный. Как тяжело любить одной вас, милый друг, такой далекий и желанный. Спасибо. Дайте что-то. Вот такие хорошие стихи. Как она влюбляется часто. Нет, действительно, ну что вы, правильно, Дарья? А это хорошо, что вы везде влюбляетесь. На похоронах Льва, буквально 23 числа, когда вышли, мне плохо было, я пошел домой из Винсперси. Ну, из наших не буду показывать. Кто-то сказал, что мы о соловье разговаривали, сказали, что я давно не слышал соловья, да? Ну, вот калининградскому соловью. Я каждое утро слушаю. И сейчас у них сейчас помет, их сейчас не слышно. Буквально где-то неделю-две. Но скоро они опять запоют. Вот и калининградскому соловью. Соловьиное выбило света, с позаранку звучит пересвист и поет. И поет песни где-то мне невидимый взор солист. С переливами трели и свисты разрывает с утра тишину. Это чудо природы артисты прославляет родную страну. Неприметная серая птичка, даже Бог ей такой, дал же Бог ей такой голосок. Ни простой воробей, ни синичка вызывает воспением восторг. Соловья можно слушать часами, словно флейты волшебную трель. Это чудо живет рядом с нами, прилетев из далеких земель. Моя ромашковая Русь, моя любовь, а чаще грусть, все лишь тебе, из сердца малость, моя ромашковая Русь, моя березовая радость. Я вижу в облике твоем от синих рек очей сияния. Все себе с каждым днем люблю родные очертания. В пшеничных нивах на полях, под солнцем злато разодето, пари свободно в облаках, как Божий ангел в красках лета. В живых лучах прокладывай строй, ты ищешь счастье сердинку. От солнца примешь поцелуй, от неба дождичка слезинку. Ты пахнешь липой и сосной, и в ароматах медуницы выухает дух хмельной от тихой рощи до столицы. Тебе душой прикоснусь, любовь из сердца давая, моя ромашковая Русь в краю березового края. Ну и коротенько о Калининграде, да? Коротенько. Каштанов, высыпая цвет, уходит май к началу лета.
Энергия, утренний просвет, улыбка солнечной рассветы. Калининград уже спешит навстречу дню с красной створкой, трамвайная лирика и седла прикрытая дремотория. И город тянется к теплу, чуть ежи солнце улыбаясь, и птицы, радуясь утру, разносят трели, не смущаясь. И теплых мыслей нагота, что утром ранним жизни рада, лелеет город неспроста, и то от Господа награда. И с вашего разрешения для этого человека, именно для него, стихотворение, ну, у него было возложение буквально на вот, начало войны, да, было возложение. Ну, часто военные праздники вы-то не видите, но мы-то всегда вместе, в паре, как говорится. Я как увижу его в колодках, в медалях, у меня аж голову трясет. Вот. Ветеран. Ну вот меня не пригласил, я как-то вылетел у меня с головы 21 числа возложение. А это стихотворение как раз туда было написано. Ну ладно. Ветеран. Когда звучит прощание славянки, он молодеет лет на 50. Солдат, держать старается осанку, медали на груди его блестят. Солдат сегодня в воинской огранке, душевен, как и прежде, командир. Вот только экипаж его не в танке, давно покинул этот грешный мир. Солдат, встречая новый день победы, за них поднимет боевой стогран. Все трудности и беды делил вместе с ними пополам. Идет солдат на брачном параде, дождался он еще одной весны. Он ради нас, он нашей жизни ради прошел все эти ужасы войны. А мы в поклоне голову склоняем, людская память лучше всех наград. Конечно же, прекрасно понимаем, что же каждым годом меньше тех солдат. И пусть звучит прощание славянки, нарушит прелесть майской тишины. Идут в строю, держа свою осанку, еще идут солдаты той войны. Спасибо. Сахарно? Да. Ну все, спасибо. Ты дай мне свои что-нибудь. Да. Присаживайтесь. Ну, товарищ ветеранский поэт Александр Петрович, вы выходите, вы тоже хотите что-то прочитать? Свое. Вы все знаете. Да. Сейчас. Дай мне те, пока на время. Вот что я... Калининград. Мой милый город. Ты прекрасен ночью. Среди каштанов, в свете фонарей, где звонкий стук последнего трамвая погаснет шелесте цветущих орхидей. И весь в огнях, они любого цвета, плывут над городом, как белый теплоход, как будто бы развесили на елке игрушек разноцветных хоровод. Уж скоро все замрет, лишь блеск метлин играет, а ночь пошла в таинственный поход. Спешат рабочие усталые походкой, закончив смену полную хлопот. Все успокоилось, и птиц не летают, глазами желтыми мигает светофор, и слышно нежное влюбленный пар дыхания, да изредка веселый разговор. А в тишине чуть дремлющего парка свидание ждет с любимой своей, и трели по округе рассыпая, югомонный свищет соловей. Притихли площади, умылись влагой скверы, и воздух ароматом напоен. Мне без тебя не жить, мой милый город, ведь я туда давным-давно влюблен. А ты живи, и пусть смеются дети, пусть старикам живется веселей. Ты будь великим, нежным, добродушным, мой милый город юности моей. Тревожно спишь под звездным покрывалом, устав за день от жизненных забот. Ты твердо знаешь, что наступит утро, и сердце вновь тебя на подвиг позовет. Молодец, дай мне А я хочу вас поздравить с праздником сегодня. Знаете какой? День российской молодежи, дорогие мои. Вот такое стихотворение послушайте. Молодость – это сияние солнца в небесной дали. Молодость – это сверкание утренней яркой зари. Молодость – это прощание с детством беспечным навек. Молодость – это журчание страстных бушующих рек. Молодость – это свидание с милой при ясной луне. Молодость – это мечтание к цели верхом на коне. Молодость – это искание нужного в жизни пути. Молодость – это старание вечное счастье найти. Молодость – это нацеленность
в реальность мечты воплотить. Молодость – это размеренность, жизнь и любовь, и любить, и дружить. Молодость – это уверенность, успехов и в завтрашнем дне. Молодость – это умеренность, города шагов по земле. Молодость – непривыкание, многого в жизни познать. Молодость – это желание спящее время догнать, спешащее время догнать. Молодость – это романтика, поддержку и верных друзей. Молодость – это Атлантика жизненно важных идей. Молодость – это стремление двигаться только вперед. Молодость – это кипение, бушующее в жизни полет. Молодость – это веселье, встречи и песни и смех. Молодость – это поверье, тайны природы для всех. Молодость – это умение раскрыть незнакомую вновь. Молодость – это влечение. Молодость – это Любовь. как Людмила Ивановна, такие 4 можно. Она короткие. Нет, дорогие друзья, Она короткая, на этих как встречах я больше 2 нельзя читать, потому что не запоминается. Это притупляется. А 2 своих, вот 1, 2. Все, красота. Вот, понимаете, Ирина, вот это, как его, мать 3 детей. Все, я позабыл фамилию ее. Дмитриева, вот, да. Герман Петрович, главное, фамилию забыли, а про детей помните. Ну, это самое интересное. Я мой вариант. Я прочитаю Ириночка, давай. веселые стихи. Давай Веселые. прочитай. Да. «Давай собаку заведем», — сказал сынок Аджир. Он заглянул ему в глаза, погладил по лицу. «С собакой очень нелегко», — отцовский был ответ. «Когда гулять она зовет, не скажешь слова «нет». Кормить, поить, вычесывать, мучений бы хватило. Ну ладно, согласился сын, давай хоть крокодила. А сейчас я прочитаю шуточный стишок про старушек. Я извиняюсь, я сама тоже буду старушкой, поэтому я извиняюсь. Ну, придет и мое время. Называется «Добрая внучка». С любимой внучкой в автомобиле едет старушка к своей дачной вилле. Погода чудесна, машина быстра, для полного счастья вдруг слышит слова. «Бабуля, моложе ты, чем наш дедуля?» «Конечно», — ответила та, торжествуя. «Тогда мне все ясно. Ты тоже пойми, усы деда Гриши длиннее, чем твои». Все, спасибо. Кто следующий? Вот пришла вот женщина. Вы тоже читаете стихи? Подходите. Вот это, да? Я не знаю эти слова песни, надо с песней. А песни, да? Вы поете, да? Нет, я не пою. Я прочитаю. Вот так, погодите. Вы кто? Калининградка? Калининград. Имя, отчество? Фамилия? Авторский псевдоним Вечерова. Бочарова. Все, вот вы же... Гончарова. А, все. Как знаменитый писатель, да? Гончаров. Иван Андреевич. Да, Иван Андреевич, вот знаете. Зимой красою волнится луна, а луна — небесная сестрица. Одно в одном, от стенок и до окна, единого сосуда частицы, единый замысел на жизни породил, единую мечту лелея. В любви порыве вечного нас творил, полык создавший и цветок лелея. Ты подчини желанию любви свой каждый миг и каждое деяние, и в сорняке ты лилию твори, любовью освещая созидание. Еще одна. Без потрясений, без потерь, не обрести в душе свечения, лишь потому, что отречением от света грешным теперь. Ты в мир идешь сосудом полным, его расплескиваешь сам. Мир предстоял таким огромным, и многим место чудесам в нем было изначально. И ты не зря стоишь печальный, и сам себе ты ас воздам. Спасибо. Вы, наверное, педагог, да? Нет, я юрист по образованию. Да, юридическая. Так, ладно, вот пришли, вот вы пришли, вот. А вы знаете, вы даже петь можете, давайте. Я хочу сказать, Герман Петрович, Сюда. что к нам пришли новые люди, я не знаю, поскольку опоздала, то Сюда. я не знаю, представились ли они. Они приезжали, все прочитали. Уже Молодцы. прочитали. Молодцы. Молодцы. Так, мое стихотворение будет посвящено Шопену. Шопену, да. Да. Легко
Задумчиво и виртуозно играл Шопен свой полонез. И мир попадал в чарующие грезы, и уносили звуки до небес. Как лебеди взлетали руки над клавишами клавикорда, и только звуки, звуки, звуки сливались в дивные аккорды. Вот в удивительные трели над серебром бегущего ручья лились народные напевы и неожиданная песня соловья. В чуть уловимом и изысканном пиано слышно биение усталого, измученного сердца. Какие мысли, чувства и желания владели вами в этот миг, маэстро? Легко, задумчиво и виртуозно играл Шопен свой полонез. И мир впадал в чарующие грезы, и уносились звуки до небес. Спасибо. Еще одну давайте. Ну, это лету. Ну, лету, золотого В лета. прошлый раз и такое детское, в общем-то. Колокольчики, лютики, сон трава расцветились от золота солнца. Запорхали стрекозы в лугах, приоткрылось природу оконца. Солнце съело бриллианты, росу, зажужжали мохнатые пчелы, над соломинкой трудятся муравьи и бегут хороводом веселым. Пташки дружно запели, седла, пробежал ветерок между деревьев, ожило все в природе, и словно парад человек принимает с ее совершенства. Тогда еще одно шуточное, Ну, давайте, крошечное, маленький, да. детское. Маленький художник. Дима, ты 5 прочитал? Ну, женщины, что вы хотите? Тихо, тихо, тихо. Котик Мур. Что за звуки? Шур, шур, шур. Кто там? Это котик Мур. К Гофману в дом прибежал, мышку сразу же поймал. Поспешил за ним братишка, и ему поймали мышку. Не отстали сестрички, и им досталось по мышичке. И хозяин благодарный им устроил ужин званый. Здесь сметанка и свининка, а им Катька, я хочется не мышинки. Мышинки. Сейчас вот будет. Так, следующий, вот давайте. Вы уже 3-й раз у нас. Давайте Лукаву послушаем с Индии приехал с Сейчас он будет России. Он цимус наш Все будет мы как в России, все мы печемся они. Так, сюда. Критикуем, боремся. Вы должны красиво выглядеть. Это будете плохо, свет вот идет туда. Я тоже пекусь в России и с Россией вместе хочу идти в ногу. Написано такое, что много, ну последний. И заглавил неустанный зов России. Услышь ты, наконец, вселенная земная, Россия от души идущие слова, жить в мире, дружбе странно называет, пусть исчезнет о вражде молва. Народом мир и помощь славам, долгих мук исчезнет след, далеко страна или рядом, ты надежный ей сосед. А благородствуй голос твой, Россия, в мире широком не стих, веками все нужды чужие не отделяешь ты от своих. Пройдет то время хищное такое, в котором здравый голос до сих пор не доходил. Народы мира жить хотят в покое, его ход жизни насильственно давил. Слетит туман пред вашими очами, заметно мрак, хотя и робко отступает. Доверие и дружба завладеет нашими сердцами. Время сменится, день недалек, светает. Была Россия, есть и будет, светилом правды жизни на земле. Надежду мира, дружбы не остудит ни ястреба войны, ни сателлиты их во мгле. И еще о Калининграде. Она, правда, написана в 60-летие, но Ничего. да. Вот. Горжусь тобой, любимый город, ты как большой цветущий сад, творением нашим ты мне дорог, всего за года 60.
Ты на развалинах родился, где 7 веков был Кенигсберг, волной Балтийской умылся, порядки прусские отверг. По зову Родины и воли доброй всегда решимости полны съезжались люди строить город на самом западе страны. Не испугались переселенцы ни злых руин, ни темноты ночной, победой окрыленные порученцы теперь сплотились вахтой трудовой. День за днем и год за годом вставал наш город из руин, открылись фабрики, гудят заводы, в порт рыбаки идут с морских глубин. А ныне ты в большой России, один из крупных городов, расти, крепись под небом синим, цветений каштанов и садов. Ты наш форпост на западной границе, тобой довольны старый млад, янтарным краем ты столицей зовешься наш Калининград. Да, спасибо, сейчас дам. Спасибо. Ну, дорогие друзья, ну, а что вы уходите? Ну ладно. Ладно. Детей кормить надо. Детей кормить. Владик, иди в сад. Да, подготовиться Козловой с Рудольфом нашему. Давай, Владик, ты потом. Не, Владик потом. Рудольфа. Да, выходите. Козловый. Козловы. Козлов, да? Да. Козловы, выходите. Да. Тихо. Вот ногой собьет. Ну ты камеру, ну куда? Левей, правей. Правей. А то собьет ютуба нашего. Так, тихо. Да. Ну, просто, Вы ведь на хороший. веселом, товарный, нормально. Да. Это Рудольф, наш кубинский друг. Поэт. Кто не знает. Ну, давай, Рудольфа. У меня, когда вот находится очень много мыслей и прочее, я хотел рассказать о том, как я купил обувь на Кубе. Это рассказ обувь. Однажды приехала делегация из ГДР. Я сидел на работе, мне позвонили по телефону. Рудольф, нужна твоя помощь, потому что приехала делегация из ГДР, а тут по-немецки никто не умеет говорить. Но есть одна женщина, которая говорит по-русски. Нужна твоя помощь. Но я взял, приехал туда, и все было очень хорошо. Все было очень хорошо. Сидели мы там, переводили и прочее. А это было на пляже. Там неподалеку стояла бочка пива, там пиво пили, я угощал и прочее. И время прошло, эти две подруги пошли домой, поехали домой. И я остался там, дальше там, и уснул там на пляже. А смотрю, во сне слышу, тишина такая, очень большая, и проснулся. Когда проснулся, смотрю, никого абсолютно нет. У меня чемодан, портфель, я туфли туда, которые только что купил, положил. И смотрю, пустой чемодан. Пошел в администрацию, туда не принесли вот это, нет абсолютно ничего. Думаю, все, и моя одежда, и все там. И пошел я тогда домой. А там, на вокзале, я пришел, ну там, в шортах, босиком и с пустым чемоданом. Очередь большая. Я говорю, кто последний? Стал я в этой очереди. И люди, конечно, они проходят, смотрят.
это время уже там, это самое. И все на меня смотрят. И милиционер спрашивает: молодой человек, что с вами случилось? Я рассказал все. Говорит: да, короче, он мне помог такси там сесть, на такси сесть и прочее. А я жил за городом, там ехал где-то полтора часа. Он меня отвез, я рассчитался с ним, и все нормально. Но о том, как я там сидел, мне так было стыдно, мне там было неудобно и прочее. Ну вот это есть случаи, которые случаются, это само с людьми. Рудольф, а вещи не вернули? Вещи? Нет. Ты не рассказал про ботинки, как ты их упал. Самое главное, ты не рассказал, Ну как ладно, на все, родную ногу. Не будем, да? не выйдет, да. Все, спасибо, да. Как у него? Сахар, Александр. Нет. Понял, как зовут? Я забыла. Понял. Владимир. Владимир Константинов. Владимир. Так, посадите-ка его, Сахар. Вот сюда. Так, это все на веселой ноте, да? Но, видите, и на Кубе, оказывается, он когда-то рассказывал, что уснул, а прилив был, и все у него несло в море, а потом оно принесло. Да. Вот это был человек. За ботинками стоял в очереди, ботинки закончились, а когда на витрине сняли последние, оказались разного размера. И вот он эти ботинки, можно сказать, обмывал. Он не рассказал начало. Вот, он обмывал эти ботинки и в конце концов обмывался, что 30 километров от дома, а он поехал, значит, подружек каких-то искать, думал, может, пошутили, и все это в таком неглиже, понимаете? Так что он тут еще рассказал вам эпизод. Свои законы там. А там не воруют, вот в чем дело. А Там там просто берут, честные люди. Да. У нас в Калининграде 3 дня как не воруют. Он под голову сложил все вещи и ботинки новые. Так, все, читаем. Ну, я буду о грустном. Да, футбол. Сегодня я видела... Вот так, стой, стоять. Вот так. Стоять сюда, да? Вот так, стоять. Я буду о грустном. Я сегодня буду о грустном, потому что мне все еще грустно. Я хочу сказать о нашей группе, которая продолжает жить. Организована была 6 лет назад наша Тихая Гава. Наши морские офицеры, мужчины. Женщины были, но я хочу сказать о мужчинах, потому что некоторые уже нет. Не потому что просто они особенные. И 6 лет назад образовался наш клуб. Преданные мои соратники по Перу – это мужчины. Савенков Александр, Ячменев Владимир, Садовников, вечная память, Цапенко Александр, Конев Владимир, вечная память, Зуев Николай, Бургер Рудольфа, Подолюков Евгений. Все были в нашем клубе. Я организовала этот клуб. Сейчас Лидия Александровна продолжает эту эстафету, так как Рудольфа заболел, и тяготы все эти пришли с ними. Они неравнодушные, с чувством справедливости, борцы за правду. К министру, к директору ходили в одном строю и всегда были поддержкой для меня, по сути. Первым надежным плечом был Михеев Лев Петрович, всегда рядом, как говорят в одной упряжке. Очень мужественный, красивый и надежный друг и товарищ. О своей судьбе рассказывал со слезами на глазах. Значит, в нем была душа, которая плакала. Он прошел земной путь с достоинством и высоко поднятой головой. Вступил в Союз свободных писателей и аккуратно посещал все встречи Камина Паустовского. В Ютубе есть выступление Михеева Льва Петровича. Спасибо Виктору Лебедеву, нашему
оператору и вечная память незабвенному Льву Петровичу. Стихотворение я тут на ходу нанесу как вдохновение, так и стихотворение. Так, не знаю, я считаю это верно. Михееву Льву Петровичу посвящаю. Ангелы небесные, в путь последний твой унесут на крыльях, заберут с собой. Отстрадал на свете, не нашел покой. Друг ты наш надежный, преданный, земной. В памяти останешься, ты нам как родной. Ты писал рассказы и стихи слагал, и за правду матку ты всегда стоял. Пронесется время, и пройдут года. В сердце наших книгах будешь навсегда. Эту книгу, всю книгу заверяем в один раз как слушай, Да, туда. А вот это чье? Ну, можно сказать, минуту, как бы, помянем его. Ну ладно. или Ну мы говорили. Ну, я подсоединяюсь. Я его забираю. Так, ну, поговорите, Ира, мужественная женщина, давайте. Вот я начинал свою встречу, да, о том, что в городе Гвардейске 16 числа прошли очередные Теркинские чтения. И в номинации «Поэзия» вот выступала она. Вы можете посмотреть это в нашем ютубе. Теркинские чтения 2018, как она красиво выступала, изумительно. Ну, там со всей области были чтецы. Да, там 100 человек был конкурс, понимаете? А 4-е место, вот эта наша божественная женщина получила за это. Ну, прочитайте. Поскольку я знаю, что 4 июля 1946 года наш город назван Калининградом. Некоторые говорят, что не надо было Калининградом, давайте в Кёнигсберг, опять его вернем. На одном из совещаний Калинин здесь ни разу не был, зачем вы так назвали? А я подняла руку и говорю, можно слово, да. Я говорю, Калинин, один Калинин не был, а мой дедушка Калинин, Андрей Иванович, был здесь трижды. Поэтому я рада, что так его назвали. И больше о Кёнигсберге никто даже слова не сказал. Я считаю, что этот город достоин названия Калининград, и мы будем любить его, строить, украшать, благоустраивать. Это наша земля, мы не уйдем. Победная эпическая песня новому российскому городу мира Калининграду, так называется стихотворение. Этот град стал у моря, что среди морей, и горой королевской был назван Творцом, чтоб звучала здесь слава царю царей, мир и правда были ему венцом. Но за войны твои, разрушитель, посрамлен ты, как блудный сын, повелел это сделать Спаситель, встать не можешь из древних руин. Ты повержен к стопам победителя, побежден германский кумир, и во славу Отца Вседержителя восстановлен здесь вечный мир. Знамя победы поднял нам Творец, чтоб народы земли все узрели, что нам мир завещает Небесный Отец, и чтоб славу Христу здесь запели. С неба Дева Мария сошла, солнце правды для нас воссияло, чтоб премудрость здесь дом создала, чтобы Богу хвала здесь звучала. Новый град стал у моря Балтийского и по-новому назван Творцом, и во славу народа российского увенчался он правды венцом. Море Варяжское, море Балтийское, в древности звали тебя Латырь, здесь основано небо российское и земля, где запели псалтырь. Наш город России цветет, словно сад, и покров Бога правды над ним. Город мира наш славный Калининград, люди мира и правды, все с ним. Спасибо. Еще одну. Еще торжественная песня русского края «Стендом Калининград». Но композитор Виталий Писаревский написал ноты для этого, для моих стихов.
И это стало песней. Но петь я, наверное, не смогу. Русский край наш у моря Балтийского, Бог правды и мира здесь с нами живет, и православием край российского стали мы правдой для мира оплот. Русский край, оплот наш Балтийский, и центр его Калининград, и стал он краем российским по праву наших высших наград. Славу России здесь Бог приумножил, для мирных трудов эту землю отдал, веру и любовь среди народов умножил, чтоб истинный свет в русском крае сиял. Дух Святой над краем российским, Он осветил нашу землю сполна, свет жизни сияет над морем Балтийским, здесь мир и победа над смертью дана. Бог православием людей просвещает, Он жизнь даровал, чтобы радость была, надежду и веру народ сохраняет, чтоб в вечном единстве Россия жила. Спасибо. Седьмого